Так, документы не представлены. Ну это же самой весны. Мы как услыхали эти разговоры о том, что здесь автостоянку для техники хотят сделать, так и в парке. Реконструкция называется парке. А, Як назвали, а робили якісь загальні збори, запрошували нічого, громадян, ні, територіальну громаду. Ні, ні нічого не було. Запитували додому. Причому ми несколько разів покажу відповіді з нашого району. Три атлети. Тут написано є, під бойову збор... техніку збор... майданчик. <плес> Люди підписи збирали. Тут ініціативна група мешканців мікрорайону. Цього ось, от там йде збір підписів і по цей день. Тільки вчора ввечері приступили до роботи. Це говорить про те, що це, чи документи не повністю зібрані. Під це Екологи, ми знаємо, що проти цієї забудови. Вони просто тут звідки ця техніка буде переводитись. Не випадково, що це може бути і з музею Великої Вітчизняної війни, щоб звільнити ділянки. І тому ми ставимо під сумнів. Ми об этом були не в курсі. Нас об этом никто не спрашивал, не уведомил. Мы здесь отдыхаем. Мы как бы не хотим делать то, что сами понимаете. Не обязательно что-нибудь будет опять. то было. А вы с директором парка Победы а разговаривали? Раз, он со вчерашнего. Сказали, что он уже находится в отпуске. Я думаю, что он должен был удомлен. Он любому и ушел. В Це немає. Да. Шановні кияни. Будь ласка, привер, привертайте свою увагу до цього об'єкту. Іде забудова, бетоном заливають і будуть встановлювати військову техніку на цих зелених ділянках, в яких в європейських країнах такі зелені зони прикрашені квітами. А у нас буде техніка повернення до люди. Вже збирали підписи на протязі року. Про це знали. Ні, вони все одно, не зважаючи на вимоги мешканців. продовжують. продолжают такие вытворять. Нема ничего. Это у вас тут институтная группа? Да, да, и громадская организация. Что это тут будет? Сейчас. Значит, хотят вместо зеленой зоны залить бетон и поставить старые ржавые и списанные военные техники. А постоянку сделать в парке. Ага. Да, нет, автостоянка и старая ржавая техника. Ну, автомашины. Техника, військова техника, те же самые автомашины. Ребята, значит, две гривни, пожалуйста, музей войны есть. Где? Музей войны? На правом деле. Надо было Лучше не только смотреть, а принимать участие в остановке строительства. Бетоном зальют, вывезли землю, понимаете, как во время войны вывозили фашисты чернозем. Ну, а что они хотят строить? Военную технику под бетон. Вывозить ржавую старую технику. Намного дешевле будет помыть ее водой, чем тратить средства парка или бюджета, как они считают, на э, зеленые клумбы, цветочки и все остальное.

Включає там вам грамотно, красиво розкажуть о том, що такое війна, що такої техніка, скоршні практики. Пожалуйста. Якщо за правилами, то адміністрація повинна була б ініціювати місцевий референдум вот, і для того, щоб okay. вияснити питання, okay. люди хочуть okay. чи не хочуть. На десять зібрали підписів від всіх громадян Дніпровського району, що вони хочуть там провести референдум на ту тему, проводиться. Не, не зібрали 10% підписів, щоб по цій темі проводити військова реформація. техніка не проводиться ніякої забудови немає стоїть ну, повинні були спитати громаду Хочем Будь ласка, ми все ж таки чекаємо що якісь документи будуть при... якщо ні то будь ласка сварачувайте відсюди всі свої манатки і верніть назад землю ми виведемо людей ми тут ніхто не вийде нічого землю Зем, зем, да, зем, землю то привести стоит. можно, земля понимаете? Сразу, да. А, а вот если бетоном зальют, вот а. это допустить невозможно. Вы же понимаете, что почему вот эти клумбы не приведены в порядок, потому а, что думаю, следующее да, потом это Следую, будет. Да. А потом представьте да. себе вот лам, э, на лавочке Следую. сидишь напротив, а. почему смотри, здесь смотри, это да, и железо? Надо же поехать в парк туда в этот. Вот в том же зачем? Да патриотическое воспитание осуществляйте на правом берегу, где культурно, где музей где есть грамотные, подготовленные специалисты, да, нет, где ты этой техники до горизонта да, можешь там лазить, да. и, сюда, а и что Я не понимаю, что я Почему в парке а отдыха да, людей да, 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 да. вот это должно быть?

Туда никто не ходит. А, административную... а это, это самоуправство местных властей за погоджением районной администрации а там, при этом э, куча подписей жители высказывали свою позицию. Вот, эти, вот где строительство домов, да. это тоже парк. Было 72 гектара выделено парку. После этого еще просовки отхватили для громаша по-моему, не назывался, или авто какое-то предприятие, холера знает что. Поставили забор в этом парке, и тишина. Ну ладно, забор поставили, но затем все равно деревья были. Все уже. Тут, значит, бетон, этот агромаш убрали, старше, и теперь там строят площадки, и туда зазывают этих инвесторов, строят. Вот эти, места, и строят, и, строят и, я, я сейчас буду... мы вам да, все расскажем. Вот это этот и, каток. Каток. и, и да, ничего, Еще, еще куда? Чего нам не заливали. Посмотрите,

есть такая эксклюзивная возможность познакомиться с документами, которые э, показывают вообще, что будет на левой стороне этого парка Победы. Вот посмотрите, пожалуйста, какая застройка. Он насил, эти... Посмотрите. Подходили лично к Попову. вы видите. Вот это был эпизод. Шевчук и этот самый. И к Попову во время субботника и спрашивали э, в отношении вот этой застройки парка Парка Победы. Это наш районный. Да, районная, э, вот сюда Глава значит, надо вот здесь вы видите и пан Попов, и Шевчук. Mm -hmm. Мы подошли во время субботника и спрашивали, э, значит, э, самозахват или же законно идет застройка храма. Он сказал нет, незаконно. В результате посмотрите, что изображено на эскизах. Значит, вот это то, что сейчас строится. Посмотрите, как они изысканно нарисовали на этом самом на рисунке. Кажется, что деревья меньше, чем этот храм. Вы поверите в то, что вот это та часть, которая уже построена. Вы видели, какая каплычка размером? А вот этот храм будет пять таких частей. Он еще не начинал строительство. Потом смотрите. 4 гектара, ребята. Они 40 Сколько соток. А можно строить этих церквей. Их мало. Я не могу Значит, понять. так мало И того, что верно, на этой территории это был цикл, этот самый теннисные не корты. Никогда. Здесь должны были в проекте. Теперь дальше посмотрите за кустом И сирени спряталась такая маленькая помещение. Барышко, да. Постройка на самом деле неизвестно каких этажей. Какая этажность. И посмотрите, ниже скажите, ну, это можно себе... То есть они умолили настолько. Вот этот план-схема... Это, схема, это, это, это вот план-схема, которая должна а быть план, у них. А а документы разрешения у них есть ничего этого и близко нету. И сейчас уже милиция нам подтвердила, что у них действительно и ничего нету. И быть не Ой. может. Вот. Но криминальную справу они, они открывать быть это не могут. Это вот Примерно сразу за его... озером, по правой Все стороне. По правой Потому стороне. что сюда будет сюда стал Вот вот они уже начали строить вот такого размера. Вот это будет в пять раз больше, потом еще какая-то каплычка, вот это примещение. Вот ну, а есть все, а там, дальше. Строят, там здесь есть, вот туда немножко дальше. Вот. Пройти, и когда, здесь когда вы только ходили только... журналисты, вот эта вот ситуация, нет. которая была в этом парке. Вот тут вот журналисты Церковь. проводили целый. Это директор а парка, церкви, который избивает журналиста. Вы смотрели по программе телевидения? Вот это, вот эта вся история, вот это. То, ну и что я вам могу сказать? Вот. Ребята, ну в во всяком случае. Что, что бы мы тут не делали? Деньги делаем все. Все. Вы все. можете себе представить, что парк малышка 5 перепродаж? А там вырубить там прицедали. вот этот вот эти вот сосы. Слушайте, пять перепродаж. И, и тем не менее, там не стоят помещения. И что? А и а не пошли дальше. А сосен уже нет. Значит, вы знаете, и нет, там, нет, возможно. Э, Где белки зимовать будут, непонятно. А Они не нужны. могут зимовать вот в такой вот площади. Ребята, вы знаете, вот вы знаете, не у нас другой, другой принцип общения и работы следующий, что когда вот так вот говорят, давайте ничего не делать, соберемся отсюда, там да у себе строить. Поэтому я лучше. работала в проектном институте, институт Кифра. Эль. Вы знаете, сколько мы видели, сколько мы доказывали, сколько мы чего куда мы только не ходили, с кем мы только не общались, на каких уровнях -то мы только не общались. Я же говорю, не было вообще вот, проекта. Все, все вот это все. все. Первая очередь, вторая очередь. Все, все разрисовано, все. Все, все. Все. все Да. Все. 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 Да. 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 я, я тебя, спрашивала, да. Тебя спрашивала, что а что не повесил? Они ничего не повесили. Ну, да, да, больше, но нет дела. Там нет шоу. Никто, никто, не никто исполняет. Я звонила. Ничего. Люди, да, это действительно собиралось что в защиту и парка. Что а ну, ну, а, пока, как а мы уже сделали, а так, так и полагается. Ребята, а вы вспомните. вы вспомните. Вы корреспондент, вы да? Нет? Сколько там били за этот парк? Да, Сколько там били за этот парк? Золотой сейчас по дороге называется музей города, города героя Киева. Стекло и бетон. А за этим бетон уже историческое здание, которое сейчас не Вы знаете, все возмущаются, но звонила только я. Я вчера столько проходила. Против застройки, вот Если сейчас я же мы вышли... Я вчера, когда они начали копать. Ну вот так да, мы же да. вышли, и вот вот Сейчас не... так... самое главное не допустить заливку бетона. Если зальют бетоном, то тогда уже будет. А сейчас, как говорится, матушку землю еще есть откуда привезти и заполнить это. Потому что потом будет поздно. И кто звонил раньше, а кто позже. Вот сейчас есть... Сейчас вызвали милицию. Милиция ждет, когда принесут документы. Есть, звоним сейчас кандидатам в депутаты, пусть занимаются, есть на той. Да, в то и то. Так дело, что кандидаты в депутаты в воскресенье не берут трубку. Вот знаете, вот одна она от нас. Мы позвонили кому смогли позвонить, мы пришли человек человека ставить Вот сейчас помогла нам э, эта самая... Два мапа на парке малышка поставили ночью.

зеленых лун, где должны цвести цветы, расти трава. которая по-прежнему имеет свои планы, она воплощает жизнь их. Значит, лишают нас зеленых насаждений, Парк Победа. Вы обратите внимание, что постепенно идет застройка автозалонами Сейчас строятся вот эти жилые дома, которые тоже не мешало бы проверить их правомочность. Экологи бьют в колокола, но без помощи. Киевлян ничего не, не изменится. Поэтому мы просим вас поддержать письменно э, инициативную группу жильцов микрорайона, которые добиваются законной деятельности любой власти, которая собирается или находится у власти сейчас. Мы просим вас поддержать, дождаться сейчас. Мы все-таки надеемся, что нам какие-то документы дадут на ознакомление. Вот, повесьте вот этот вот, э, документ о том что здесь будет находиться находиться будет военная техника и земля уже вывезена чернозем как во время войны эта территория будет залита э, бетоном э, все это четко объясняется потом не будем удивляться почему у нас и болезни и проблемы и все остальное пожалуйста поддержите инициативную группу жителей микрорайона. Никита никуда не или... просто. Какие они взливать будут и ставить какую-то военную технику, может быть, в Музею Великой Отечественной войны, потому что там земля стала дорогой. Есть претенденты. Еще неизвестно. И эта техника будет. Ну, судя по тому, что здесь не видите цветов, нету, то есть они не вкладывают сюда, надеются, сейчас посмотрят, как будет застройка этой Вместо зеленой земли, вместо зеленой зоны будет бетонная площадка. Милиция и все присутствующие ожидают документов, которые якобы у них есть и находятся в администрации. Администрация парка сейчас, э, директор парка, который усиленно защищал, э, защищает застройку второй очереди парка и застройку культовой спороды незаконной, незарегистрованной. Э, он сейчас находится в отпуске с сегодняшнего дня. Очень много стечений обстоятельств, которые заставляют нас подумать, почему это происходит. Равнодушно относясь к таким, казалось бы, мелочам, мы создаем себе постоянную жизнь. Пожалуйста, жильцы, жители микрорайона, Явления, не будьте пассивными, равнодушными. Поддержите, пожалуйста, подписями. Мы попробуем остановить эту застройку, как остановили застройку в парке Малышки, э, Малышка, жители микрорайона. И сейчас на этой территории даже машина мы не допускаем туда заехать. Мне сказали, что... Извините, а может выключить пока или нет?